День за днем корреспонденты нашего канала следят за событиями в республике и за ее пределами. О самых главных из них расскажем в ближайшее время. Вы смотрите итоговую программу «Якутия. День за днем». Меня зовут Иван Лазаренко. И вот о чем мы поговорим сегодня. Свершилось! Первый пассажирский поезд прибыл сегодня на станцию Нижний Бестях, открыв новую страницу истории Якутии. Познакомимся с первыми пассажирами и машинистами легендарного состава. Дорогие друзья, сегодня на самом деле поистине исторический день. День, которого наша республика ждала без малого 30 лет. Билеты на поезд уже поступили в продажу, причем на отдельные категории вагонов предусмотрены государственные субсидии. 5 миллиардов рублей на развитие транспортной и социальной инфраструктуры получит республика в ближайшие 3 года. Об этом заявил премьер-министр России Дмитрий Медведев. В частности, выделяем дополнительно более чем 15,5 миллиардов рублей на поддержку 5 регионов Дальнего Востока. В Якутии продолжают бушевать лесные пожары. На борьбу выходят местные жители. Власти продолжают делать все возможное, чтобы укротить стихию. Махинации с землей на десятки миллионов рублей. В столичной администрации вскрыли незаконную схему торговли землей в самых престижных районах города. Они подыскивали земельные участки непосредственно вблизи дачных кооперативов города Якутска. Неисправность систем противопожарной защиты, неудовлетворительное состояние путей эвакуации и многое другое. В ряде улусов республики прошли проверки детских летних лагерей. Как же не испортить летний отдых в материале наших коллег? Отдыхающих много и часто остается мусор. Даже если складывают в пакет, пакеты оставляют на пляже. Ну, а так в общем-то, все здорово здесь, не нужно этого портить. Свершилось! Сегодня в исторической летописи нашей республики открыта новая страница. Первый пассажирский поезд прибыл на станцию Нижний Бестях, открыв тем самым непрерывное круглогодичное сообщение с единой сетью железных дорог России. Главное событие в Якутии ждали больше века. Еще в далеком 1904 году впервые возникла идея продлить Транссибирскую магистраль до Аляски через Якутию и Чукотку. С регулярной периодичностью эту идею вспоминали, но из-за различных причин, в том числе Великой Отечественной войны, первый участок на пути к Якутску, дорогу до Тынды, построили только в 1974-м, а рельсы до Томмота положили в 1997-м. Пусковой комплекс Томмот-Нижний Бестях начали строить в 2005 году. Длина достроенного участка составляет 439 километров. Всего на строительство дороги потребовалось более 48,5 миллиардов рублей. Основными акционерами компании являются Российские железные дороги и Республика Саха-Якутия в лице регионального министерства имущества и земельных отношений. Первый пассажирский поезд прибыл из Алдана в Нижний Бестях. Почетными гостями исторического локомотива стали те, кто строил эту дорогу. Строители БАМа и АЯМа, работники железных дорог Якутии, а также представители общественности. Участие в этом знаковом событии принял и наш корреспондент Юрий Осипов. 520 километров железнодорожного полотна. Путь, который якутяне ждали десятилетиями. Наконец, эта мечта осуществилась, и первый поезд с пассажирами отправляется из Алдана в Нижний Бестях. Для того, чтобы начать движение, необходимо на контрольной машинисту установить первую тяговую позицию, подать звуковой сигнал простительный в отправлении поезда и отпустить вспомогательный тормоз локомотива, после чего мы начнем движение. Этому историческому дню предшествовали многие годы труда огромного количества людей. Строители железной дороги приезжали со всего Советского Союза не за длинным рублем, а по зову сердца. Горячим останется дорога железная, как ниточка тянется. Сегодня некоторые из них снова приехали в Якутию, чтобы стать почетными гостями поезда, для которого они множество лет прокладывали этот путь. Мы рады, что у вас пришло пассажирское движение. Радуйтесь, ребята, Якутия, вперед! Ребят можно привезти теперь в Якутск. Рады, что мы наконец дожили, что железная дорога дошла до Нижнего Бестяха. Немало тех людей впоследствии посвятили свою жизнь железной дороге. Виктор Казимирович работает на них уже больше 30 лет. Работал и на БАМе, и на АЯМе. А начинал карьеру простым дорожником.
Начиналось оно с Украины при Советском Союзе, когда я работал там монтёром пути. А на БАМ я приехал Я приехал в 1985 году. Мы строили БАМ сами. Шли до Сюльбана, там, когда уже мы закончили в 1989 году БАМ уже поезда начали расформировать поезда. И вот была такая работа приехать на Аям сюда. Вот я в 90-м году приехал на Аям. Я уже вот здесь на дороге работаю 30-й год уже, на этой дороге якутской. И вот я с Нерюнгри, и вот дошел аж до самого Бестяха. Юрий – первый машинист исторического рейса. Он управляет поездами уже около 30 лет. И сегодня, сидя за пультами, он ведет поезд по проложенным нашими героями дорогам. Сегодня мы выполняем поездку, первый пассажирский поезд, который отправился со станции Алдан и будет прибывать на станцию Нижний Бестях. Это грандиозное событие для Республики Саха-Якутия. Что еще могу сказать? Путь надлежащего качества, установленной скорости выполняем. Ну, вы, наверное, сами в вагонах почувствовали, как плавность хода. Также поезд невозможно представить без проводников. Они всегда готовы помочь своим пассажирам. Анастасия уже 5 лет работает на железных дорогах Якутии. Пришла осознанно, променяв работу экономиста. Работу в кресле променяла на такую работу. И меня вполне устраивает это, и я довольна. Было приятно смотреть на радостные лица людей, довольные, счастливые, что они именно сегодня проедут с нами первым пассажирским поездом до Бестяха. Очень было приятно смотреть на довольные лица. Каждый вагон поезда обслуживает по 2 проводника. В составе первого поезда 12 вагонов, среди которых есть те, которые прошли капитальный ремонт, а также совершенно новые вагоны. Это 2019 года постройки вагоны. Это уже с обновленным интерьером, с комфортными условиями проезда. Это оборудованные биотуалетами, кондиционерами вагоны. То есть это современный подвижной состав для обеспечения условий комфортной перевозки на ближнем и дальнем расстоянии. Прибытие первого поезда возвестило о начале пассажирского на станции Нижний Бестях. Регулярно они начнут ходить с 29 июля по нечетным числам. Новая станция буквально откроет в столице Якутии доступ в любой регион России. Юрий Осипов, Георгий Григорьев, Якутия. День за днем. Станции нового железнодорожного участка открыты для работы в режиме постоянной эксплуатации, и до станции Нижний Бестях будут продлены сквозные среднесетевые тарифы РЖД на перевозку грузов. В связи с этим ожидается общее снижение транспортной нагрузки на 25% от железнодорожного тарифа. С вводом продления тарифа до станции Нижний Бестях стоимость за перевозку крупнотоннажного контейнера относительно Томмота увеличится только на 1500–3 тысячи рублей, в то время как стоимость этой перевозки автотранспортом только с Томмота составляет уже 3000 рублей за тонну и выше. Что касается цен на билеты на пассажирские перевозки, то на стоимость проезда повлияют дифференцированные по календарным периодам года коэффициенты гибкого регулирования тарифов на проезд в купейных вагонах. Стоимость проезда ориентировочно составит до Москвы в плацкартном вагоне 7700 рублей, до Хабаровска 3400 рублей, до Благовещенска 2800 рублей. До Нерюнгри плацкартный билет будет стоить 1500 рублей. Отмечу, что билеты в плацкартные и общие вагоны субсидируются государством. Это позволяет держать их стоимость на приемлемом уровне. Например, билет в общем вагоне до Благовещенска обойдется пассажиру всего в 900 рублей. Значимость сегодняшнего события невозможно переоценить. В составе первого пассажирского поезда, прибывшего сегодня в Нижний Бестях, 12 вагонов, в которых с комфортом разместились 140 пассажиров. На станции состав встречала торжественная делегация во главе с руководителем региона Айсеном Николаевым. Впрочем, как все это было, из первых уст расскажет моя коллега Анастасия Кобзева. 12 часов в пути, и первый пассажирский поезд номер 902 из Алдана прибыл на станцию Нижний Бестях. Здесь его ждали больше 30 лет. 27 июля 2019 года. День, который войдет в историю как дата соединения столицы нашей республики с железнодорожной сетью всей страны.
Конечно же, выход железной дороги на берег Лены, на правый, дает нам огромный стимул теперь уже для строительства моста через Лену, который в конце концов вот как раз должен привести к завершению строительства транспортно-логистического центра вокруг якутской агломерации. Встретить первый поезд на станции Нижний Бистях приехали несколько тысяч человек. Но главные действующие лица здесь, конечно же, ветераны железнодорожной отрасли. Ну как приехали первый раз в 85 году, еще молодые были. И вот так начали первые, ну как, серебряное звено положили, 11 и все уже, апреля. И вот приехал уже, железная дорога приехала тут сюда, вот именно сегодня. И мы рады, что железная дорога уже соединила Якутию с Россией. Ну, для меня это многое что значит. Я очень долго работаю на этой стройке с самого начала. Ну, а если коротко выразить, что это значит, что у каждого жителя республики, у каждого предпринимателя, у каждой семьи в республике появился новый надежный вид транспорта – железная дорога. А мы знаем, что железнодорожный транспорт – это самый надежный вид транспорта и самый народный вид транспорта. Поэтому считайте, у каждого жителя появился новый друг. Масштабное событие и сцена соответствующая. Все оборудование, которое вы видите сейчас за моей спиной, весит почти 50 тонн. Везли его из Хабаровска до Нижнего Бистяха 2 недели, 3 фуры. Именно на этой сцене пройдут главные торжественные мероприятия, а продлятся они до самого вечера. Первый поезд, во-первых, пришел, это все равно это радость, на душе, правильно же. Такое событие не всегда бывает. Уже купили билеты, куда-нибудь поедете? Планируем. Увидели, очень довольны, столько работы сделано. Молодцы. Живем в Павловске, и поэтому вы пришли смотреть первый поезд. Да? Очень хорошо, очень хорошо. Очень довольны. Да, очень рады. В этот праздничный день я хочу от своего имени поблагодарить всех строителей, всех организаторов вот этого долгожданного праздника. И всем желаю счастья. Спасибо всем. Запуск первого пассажирского поезда на станцию Нижний Бистях состоялся. Без преувеличения, это историческое событие. Сегодня не существует отрасли, которая не была бы заинтересована в развитии железной дороги на территории республики. Анастасия Кобызева, Григорий Охлопков, Нижний Бистях. С вводом в постоянную эксплуатацию пускового комплекса «Томот» Нижний Бистях и открытием пассажирского движения компания «Железные дороги Якутии» планирует наращивать пассажиропоток. В этом году планируется перевести 85,5 тысяч человек. В 2020 году свыше 111 тысяч, в 2021 – 133 тысячи. А к 2032 году железнодорожники намерены увеличить количество пассажиров до 175 тысяч человек. При строительстве железной дороги Томот Нижний Бистях в условиях вечной мерзлоты применялись специальные технологии. Одна из таких – это устройство насыпи земляного полотна железной дороги с применением технологии так называемого слоеного пирога. Кроме этого, в основании насыпи для исключения воздействия тепла на вечную мерзлоту и просадки земельного полотна были уложены пенополистирольные плиты. Также было применено устройство тепловых навесов на выемках для того, чтобы также исключить воздействие тепла и прямых солнечных лучей на вечную мерзлоту. Рядом с насыпью были применены сезонно охлаждающие устройства, которые способствуют охлаждению вечной мерзлоты. В остальном все технологии стандартные. Отмечается, что при эксплуатации будет вестись наблюдение за динамикой насыпи тела земляного полотна железной дороги. Около 15 миллиардов рублей в виде субсидий 5 дальневосточным регионам направит правительство России. Треть этой суммы получит наша республика. Об этом сообщил премьер-министр России Дмитрий Медведев на заседании по вопросам выделения дополнительных средств на социальное развитие центров экономического роста субъектов Дальневосточного федерального округа. Как заявил глава региона Айсен Николаев, выделением дополнительных средств из федерального бюджета позволит Якутии начать строительство 3 социально значимых объектов. Это
Это школа-сад в микрорайоне Кангаласы, круглогодичный детский центр отдыха и оздоровления «Полярная звезда» и республиканский кардиологический диспансер, ввод которого позволит к 2024 году снизить смертность населения от сердечно-сосудистых заболеваний на 23%. Для выплаты региональных социальных доплат потребовались дополнительные средства. Это позволит, в частности, выделяем дополнительно более чем 15,5 миллиардов рублей на поддержку 5 регионов Дальнего Востока. Это Якутия, Приморский край, Магаданская область, Сахалин и Еврейская автономная область. Деньги будут поступать в регионы в течение 3 лет, причем почти 10 миллиардов уже в этом году. Дополнительные средства пойдут на развитие инженерной и транспортной инфраструктуры, на строительство социальных объектов, включая больницы, школы, спортивные комплексы. Нужно, конечно, обеспечить четкий контроль за тем, как эти средства расходуются, как они будут расходоваться. Сейчас мы прервемся на небольшую рекламу и смотрите далее в программе. Махинации на десятки миллионов рублей. В столичной администрации вскрыли незаконную схему торговли землей в самых престижных районах города. В ряде улусов республики прошли проверки детских летних лагерей. Как же не испортить себе летний отдых? В материале наших коллег. Мы продолжаем программу. На территории лесного фонда республики зарегистрировано 19 лесных пожаров на общей площади 428 гектаров. Локализовано 7 лесных пожаров на общей площади 255 гектаров. На тушении задействовано 640 человек, 50 единиц техники. В западных и арктических районах на тушении задействовано всего 181 человек из местного населения, а также тяжелая техника и транспортные вездеходы. В зоне контроля действуют 108 лесных пожаров, по которым принято решение о приостановлении тушения. На территории 8 муниципальных районов введен особый противопожарный режим. Режим чрезвычайной ситуации межмуниципального характера действует на территориях Верхоянского и Момского районов. Сильным задымлением и мглой, вызванных локальными пожарами и лесными пожарами Иркутской области и Красноярского края, крайне осложнена работа авиации. Масштабные махинации с земельными участками на сумму в десятки миллионов рублей. В администрации Якутска вскрыли незаконную схему торговли землей в самых престижных местах города. В результате проведенного расследования выяснилось, что злоумышленники безнаказанно орудовали в городе в течение 8 лет. В подробностях скандальной истории разбирался Денис Тишин. Если хотите, можете назвать это земельной мафией. Местность Сергелях, 5-й километр. Ее еще называют в народе Якутской Рублевкой. А все потому, что здесь самая дорогая земля в городе. Именно она и стала лакомой добычей для организованной группы, долгое время промышлявшей в Якутске. Скандал с земельными участками разразился в феврале этого года. Тогда в администрацию Якутска посыпались жалобы от граждан, проживающих на 5-м километре Сергеляхского шоссе. Они сообщили, некий собственник огородил участок леса, прилегающий к дороге, и перекрыл въезд в дачный поселок. Мэр Якутска Сардана Авсентьева распорядилась немедленно провести проверку. Она-то и вскрыла нелицеприятные факты. Выяснилось, что участок оформлен был, минуя окружную администрацию, напрямую в управление Росреестра по упрощенной схеме по закону о так называемой дачной амнистии. Основанием оформления данного земельного участка явилось постановление Президиума Якутского горсовета 1991 года. По словам директора главного архитектурно-планировочного учреждения Якутска Алексея Корнилова, при внимательном изучении подлинника обнаружилось: документ на землю липовый. Подписи должностных лиц, вплоть до руководителя аппарата горсовета, были подделаны. По такой же мошеннической схеме в 2013 году был оформлен и другой участок на Сергеляхе. Как и в первом случае, с использованием липового распоряжения мэрии Якутска от 1994 года. Распоряжение также является поддельным, по нашему мнению. Также имеются подписи должностных лиц, которые не принадлежат должностным лицам, которые, соответственно, должны были их подписывать. Этот участок также расположен на Сергеляхе. Мы нашли контрольный экземпляр данного распоряжения уже в архиве другом, в архиве Государственного земельного надзора. Распоряжения они существенно отличаются даже по внешнему виду.
Злоумышленники, в интересах следствия, мы не можем пока назвать их имена и фамилии, орудовали не только на Сергеляхе, но и Хатын-Гюряхе и окружном шоссе. Но как они сумели подменить в городском архиве оригиналы документов на подделки, так и осталось загадкой. Бывший начальник городского архива Мария Богданова так и не дала на этот счет никаких объяснений. Она сначала ушла в отпуск, затем на больничный, а в середине мая и вовсе уволилась. После случившегося в архивном отделе ужесточили меры безопасности, а бумажные документы сейчас оцифровываются. Всего в результате масштабной проверки, проведенной администрацией Якутска с марта по май 2019 года, выявлено 15 случаев незаконного оформления земельных участков в собственность. Приблизительная сумма ущерба на сегодняшний день составляет около 30 миллионов рублей. Тем временем нам удалось получить ответ из Управления Федеральной службы безопасности по Республике Саха-Якутия, которая проводила оперативно-розыскные мероприятия по фактам незаконной регистрации прав на земельные участки. Выявлены факты незаконного оформления прав на 11 земельных участков, расположенных по Хатын-Гюряхскому и Сергеляхскому шоссе. В ходе расследования уголовного дела было установлено, все регистрационные действия за денежное вознаграждение совершала бывший начальник отдела регионального управления Росреестра Рена Алексеева. По материалам УФСБ Следственное управление Следственного комитета России по Республике Саха-Якутия возбудило против Рены Алексеевой уголовное дело по части 5 статьи 290 Уголовного кодекса Российской Федерации. Ей вменяется получение взятки за совершение заведомо незаконных действий. В ноябре 2017 года региональным управлением ФСБ были возбуждены сразу 5 уголовных дел, которые позже были объединены в одно производство. В свою очередь, прокуратура города Якутска поддержала обвинение в адрес одного из участников группы, которая занималась мошенничеством с землей. Его признали виновным по части 4 статьи 159 Уголовного кодекса России «Мошенничество, совершенное группой лиц по предварительному сговору в особо крупном размере» и приговорили к 3,5 годам реального лишения свободы. Остальных подельников также ждет суд. Они подыскивали земельные участки непосредственно вблизи дачных кооперативов города Якутска. Найдя такие участки, убедившись, что на них не зарегистрированы права третьих лиц, они составляли фиктивные протоколы членов дачных кооперативов, согласно которым лица из данных списков передавали в собственность земельные участки в пользу осужденного, либо в пользу иных подставных лиц. С июня 2016 года по июль 2017 года в результате преступных действий данных лиц зарегистрировано незаконно 11 земельных участков на общую сумму свыше 13 миллионов рублей. Самой администрации Якутска тоже не обошлось без потерь. В начале июня этого года по подозрению в получении имущественной взятки в особо крупном размере был арестован заместитель мэра Василий Гоголев. Ему было поручено расследовать махинации с землей. Однако он сам оказался под следствием. Теперь его работу продолжит заместитель мэра Евгений Григорьев. Кроме того, он будет контролировать законность выделения муниципального жилья нуждающимся гражданам. Денис Тишин, Григорий Охлопков и Илья Сыромятников. Якутия. День за днем. Неисправность систем противопожарной защиты, неудовлетворительное состояние путей эвакуации. И это не весь перечень нарушений, который выявили инспекторы МЧС во время проверки детских лагерей в Верхневилюйском и Тампонском районе. В итоге к административной ответственности привлечены 77 лиц и 2 материала направлены в суд за невыполнение в срок предписаний об устранении нарушений требований пожарной безопасности. На особом контроле находятся 18 объектов летнего отдыха для детей, расположенных в непосредственной близости к лесным массивам в 12 районах республики и городе Якутске. По результатам проверок за нарушение требований пожарной безопасности к административной ответственности привлечено 77 лиц, в том числе 3 юридических, 72 должностных лица и 2 гражданина. Также направлено 2 материала в суд за невыполнение в срок предписаний об устранении нарушений требований пожарной безопасности. На особом контроле находятся 18 объектов летнего отдыха детей, которые расположены в непосредственной близости к лесным массивам в 12 районах республики и городе Якутска. Органами государственного пожарного надзора регулярно проводится профилактическая работа на объектах детского отдыха.
Этим летом вне конкуренции острова на Лени в районе города Ленска. Дикие песчаные пляжи, красивые виды природы, полноводная река не оставляет равнодушным никого, кто хоть раз побывал здесь. Но что оставляют после себя отдыхающие в природе? И все ли возвращаются домой, не нанося вред себе и окружающим? Это проверила Анна Кожевникова. Паттайя и Пхукет отдыхают по сравнению с северными красотами Ленских островов. Те, кто не уехал в теплые страны или к российскому берегу Черного моря, отдыхают здесь. Это, конечно, не all-inclusive, но для тех, кто комфорту предпочитает лоно природы, отличная альтернатива. Была бы еще температура воды повыше, но северные люди привыкли к суровым условиям с детства, поэтому на Ленских островах отдыхают все, от мала до велика. Отдыхающих много и часто остается мусор. Даже если складывают в пакет, пакеты оставляют на пляже. Ну, а так как бы, в общем-то, все здорово здесь, не нужно этого портить. Песчаный пляж, красивые виды природы, свежий воздух и водоем делают это место одной из самых посещаемых в летний период. Горожане выбирают его как для купания, так и для активного отдыха. Также ленчане любят выезжать отдыхать на реку Нюе в 25 километров от Ленска. Там теплая вода и мелководье. Многие отдыхают на небольшой речке Чанчик. Здесь открывается прекрасный вид со всех сторон. Однако, как мы выяснили, во всем Ленском районе нет оборудованных зон для купания. Мест купания нету здесь официально открытых пляжей, поэтому люди в основном собираются на этом острове. Поэтому мы проводим там постоянное патрулирование, проводим инструктажи. Также рассказываем населению о правилах поведения на водных объектах, выдаем листовки. Патрулирование проводится, помимо ГИМСа, мы еще совместно с МВД, с административной комиссией района, с телевидением. Но периодическое патрулирование – это не постоянный контроль, какой можно было бы организовать, будь пляж оборудован по всем требованиям. И эта тема обсуждалась не раз на различных совещаниях. Но, как сообщают власти города, остров блуждающий и не может быть пригоден для официального признания его как пляжа. К сожалению, береговая линия вдоль города не позволяет оборудовать полноценный нормальный пляж, который бы соответствовал всем требованиям. Надо учесть, что там купаются и не только взрослые, но и дети, и применяются плавательные круги. И все, у нас везде идет обрыв, как бы сразу наступает глубина и сильное течение. Людей же этот факт не смущает. Большинство ленчан пляж устраивает. И, по мнению многих, тут не хватает только развлечений и контроля за безопасным поведением на воде. Очень бы хотелось. Хотя бы какие-нибудь, я не знаю, какие-нибудь лавочки. Все равно с ребятишками же идешь и водичку где-то попить. Что-то поесть хотят. А вообще, как бы сделать можно было. Помните, и банан же ездил прошлый год. А нынче-то вообще ни плюшек, ни бананов. Можно было и какие-нибудь эти аттракциончики сделать. Батут тут же поставить. А в плане безопасности, этот случай-то, да, что ребятишек-то утонули. В плане безопасности, не знаю, можно было поставить и как бы будку со спасателем. Во всех же на пляжах-то, во всех городах есть. Июльский зной всех гонит поближе к воде, ведь северное лето короткое, всем хочется насладиться теплыми деньками. Но не забывать о безопасности – это главное условие отдыха в несанкционированных местах, ведь спасателей рядом в нужную минуту может не оказаться. Анна Кожевникова, Виталий Андреев, Ленск. Вы смотрели программу «Якутия. День за днем». Именно такой была эта неделя. Корреспонденты нашего канала продолжают следить за развитием событий. Для вас в студии работал Иван Лазаренко. До встречи в эфире.